Скажите, понятно, что уже одного осудили, один а, последующему по заседание закрыли. Ну, понятно, что всех, скорее всего, осудят. Или возьмут под стражу, по крайней Им мере. Сделали закрытое С заседание? Да, да. да имеется в виду, да. А, от кого идет подача? Кто сверху дает команду? Ну, мое мнение, это верхушка прокуратуры. Только они могут э, судьям давать команды. Для вас это сигнал? для меня это сигнал. В дальнейшем я, думаю, действия... я думаю, для ребят, которые это им тоже сигнал. Теперь они видят, что то, что было год назад, фактически ничего не поменялось. Наверное, еще хуже стало. Ну, сегодня пять, завтра еще пять. У вас будут какие-то радикальные действия? Ну, пока, ситуации... будем, пока будем в русле закона пытаться находить единомышленников, я думаю, не все, не все в Верках паскуды. Там застава да, есть. Сам, Будете слушай, собирать да, средства? Yeah. Заставу? Ну вот, одного застава 96 тысяч. Поедивши, это большая сумма, больше, чем и он и заработал и в и три, три и раза и за время этого. Я думаю, что мы найдем и эти и деньги, и деньги. Это раз. Это раз. А второе, будем сейчас добиваться. У нас милиция забрала собранные 750 тысяч другой, денег другой, в Хмельницком. И это, я думаю, с этих денег мы и Спасибо.